Не трогайте Россию, господа. Ей больно и без вашего укора. Она по части самооговора о себе не знала равных никогда. Не трогайте Россию, господа. Что нужно вам и сытым, и одетым от той страны, что, выручив полсвета, сегодня печальна и бедна? Припомните, как вас она спасла в годину разрушительных набегов. И вот теперь не с вашего ли брега несется равнодушная хула? Не трогайте Россию, господа. Теперь вы славословите правдивость, но слепо верить в вашу справедливость занятие достойное шута. Россия не бывает неправа. Уставшая то плакать, то молиться, она простит и вора, и блудницу, простит и вас за глупые слова. Она простит, а мне до склона дней стыдится вас в смятении брезгливом за то, что Русь по выкрикам визгливым узнает о Болгарии моей. Не трогайте Россию, господа, ведь вы ее не знаете, невежды. Великая терпением и надеждой она иному миру не чета. Не трогайте Россию, и она и в этот раз, уверенно и гордо, без лишних фраз, решит свои кроссворды, пречистую от зла ограждена. Да, вы ее должны благодарить уже за то, что есть она на свете, за то, что вам и вашим детям одну судьбу с ее судьбой делить. А коль помочь не можете, тогда изыдите, хотя бы не мешая. Иначе за себя не отвечаю. Не трогайте Россию, господа.